А ви колись були в Трахтимиреві, а саме на Батуровій горі? Іменно були. Аж тут виявилось, що дружній клуб вирішив зробити рейд у тому напрямку, то ми вирішили до нього примкнути. А это Днепр? Да, вот впереди. Ну, сейчас на пляж выйдем, где Днепр. Старт був з міста Ржищів. Ми у Ржищеві виїхали на невеличку покатуху з клубом Offroad Brothers. Які хащі біля Ржищева. Чуп. Все лиственное. Если мокро было, Против солнца особенно красиво снимать. Все здорово, но низкое солнце. Съемки. это зима. Это у нас так не очень удачно было. Там внизу Дніпро. Опять контровик. Ух ты, тут кто-то себе хатку построил. Да, улыбаемся и машем. Так смотри, в забор сколько вбахано. Так а сколько здесь в площадку Мгм. засыпано? Как он сюда, интересно, доезжает. А там, кстати, слушай, там, по-моему, улица дальше идет, там еще один дом. Ну, вполне возможно. Это мне чем-то Карпаты напоминает, где село разбросано по 4 горам. Да, вон домики, вон, смотрите. Тут уже полноценная улица получается. Ой, мостик какой. Что-то наверху такое загадочное стоит. Едем по одному? Ну, сейчас посмотрим, да, когда уже будет наверху, там будет понятно, что вылез. Считай, вылез. Ой. Ай, Тихо, тихо, тихо. Где дорога, где дорога? левее.
такой обрывчик. Ну да. Да. Сбросила его, да. Сейчас подтянут. Вот и экшен начался. Понесло, видно, немножко, да, что-то как-то. Назад лебедка, Андрюха. Андрюха, назад лебедкой вот сюда стать. Ёлки-палки. Ну надо кого-то вызвать. Слышишь же? Ему больше... Не-не-не. Сейчас перевернется, подожди. Перевернется. Ну давай, в принципе. Да, не перевернется, давай. Давай, я согласен. Нам нужен экшен. Опа. Ну пока держится. Хорош, все. Да бог его знает. Слушай, из нас такие аграрии. Да, нас аграрий еще те. Сзади нас, подтяните нас, не уезжайте никто впереди. Нас тут немного в дрифте занесло. Одного не перевернет. Говорит, ну не перевернется, так давай тогда, я шо. Я только за, если не перевернется. Стоп, я человек. Цепляйтесь. Цепляйтесь. Подожди, не крути. Стой, не крути. Этому алкашу не наливайте больше. Давайте перевернем патрул. Здесь. Дайте нам человека. Патрул тоже прям. Слышишь? Андрюха, представляешь? Пацаны, которые в Карпатах ездят, будут смотреть на это видео и плакать, да? Как на ровном поле вообще, на ровном, ровнейшем месте. Давай уже ложи на бок, чтобы нормальное кино было. Шагал у тебя есть? Это есть, да, такой? Ну, снизу за раму там крутишь. Хоть лебедку размотаем. Вот это рейд, блин. Это транспортное. Он тут как раз поднимает. Влево руль. Патрулист. Позорит бренд. Позорит бренд, да? Аматор такой. Аматор вообще. Просто. Как туда можно было попасть, вообще непонятно. Какие-то следы тут были. А вот его следы. Как-то он зашел в поворот. Ну, это начинающий какой он, раз четвертый, да, в оффроуде? Да, в оффроуде вообще, наверное, Реальные шансы перевернуться были. Реально? Блин, я ждал этого момента, но ничего. Глиняный подъемчик. Растаявший. На солнышке. Угу. Сердца у тебя нет. Завилки ты поднялся? Сюда не выедет. Там подивився, як ти сам буде буксувати. Вообще не появился. Вот березок в Карпатах точно нет. Вот этого всего тоже просто. Оно голое стоит, непонятно, что это за деревья. Глазки.
Ну, хорошо. И что-то А, еще. а не белые, это что, по-твоему? Не березки. Не березки. Ну, логика. Я обычно не — 4 декабря. Если б иногда где-нибудь там снег не валялся, Да, ни в жизни не скажешь. очень такая. Не очень. Да, улица плюс 4. Нормально. Тут от силы полчаса. Просто уже солнце садится, чтобы потом Нет, в темноте сол- пойти нет, не щас. шариться. Сейчас 2 часа 30 минут. Солнце сядет через 1,5 часа. Ну, это оно сядет на равнине, Нет, а в холмах нет, уже через холмах, полчаса холмах темно будет. сядет. На равнине сядет через 2 часа. У нас полно времени, чтобы выехать в твердый и не очень скользкий грунт. Мгм. Да, в этот маршрут давно не ездим. Что-то очень красиво снялось. Чё ты смеешься? И шо? Теперь прошел. Так, колонна растянулась хорошо. Такое на пилотирование, на ручное пилотирование задача. Це ми виїхали на Батурину гору. А далі лісоповал. Йдемо пішки. Не, на Букринском плацдарме, на Батурине горе. Час для рейду був вибраний відносно хороший. Листя вже облетіло, і тому в цих хащах було хоч щось видно. Але і до місця призначення ми приїхали вже, коли сонце сідало за обрій. День був короткий, але нам цього вистачило, щоб покататися, побачити цікаві краєвиди.